Всем привет, с вами Троян. Сегодня вторник, 12 апреля 2022 года. Информация по аккаунту воины, фракция 5,17 миллионов кунаев, мастер 58 место. Так, охота за реликвиями у нас уже закончилась. И башня Фуджи на третий круг. Дошли до 150-х боссов. Здесь круга тени. Люкен на X с хорошим снаряжением. И Куанчи у него. Жилетка на волка на X. И четвертое слияние. Клык медвежий. Так. Беру свою самую сильную команду. Мне вчера выпал подарок от разработчиков. У меня был вчера тест этих подарков, так сказать. В итоге Jade 2 эпика. Это вот медвежий клык племени Матока дает 150 увеличения урона, 30 повышения шанса крит удара. И крит удары при проведении спецприемов имеют 20% вероятность получить вампирский урон. Вот. На третьем слиянии уже змеиная кожа племени Матока. Тут сопротивление, уменьшение крит удара для противника. 236 бонус к максимальному здоровью. Церемониальная трубка очень классная снаряга, даже если на скамейке запасных, она все положительные эффекты копирует. Ну, по крайней мере, хил копируется и лечится. Получает 50% увеличения урона, пока персонаж не находится под действием никакого отрицательного эффекта. Всякий раз, когда противник пытается применить положительный боевой эффект, к себе есть 70% вероятности, что владелец похитит этот эффект. Уникальные личные эффекты похитить нельзя. И 75 увеличения урона, 150 бонус к максимальному здоровью. Я вот хочу посмотреть, какое здоровье будет у Джейд. Ну, это блокбрейкерка на второго спецприема. То есть у нее мощная снаряга стоит самая. Так, Сайбот. Он усиливает преисподнюю. Так, это блокбрейкеры криты. Это ослепление на всю команду противника. Ловец на шестом слиянии. 50% бонус к урону завершающих комбо ударов. 52 увеличения урона. 104 к здоровью. Это пробой щита и хил с второго спецприема. У Кабала вдоводел. Это 40% увеличения урона от основной атаки, 40 увеличения урона для этой башни. И при достижении показателя 80+, любого спецприема увеличивается урон, который наносится от спецприема на 20%. Так, это его снаряга, будет хилиться от рентгена. Лунный свет на седьмом слиянии, 17 вероятностей блокирования всех спецприемов, 59 увеличения урона и 118 бонусов к жизни. Ну, темный майн 7 секунд неуязвимости и возможность уклониться от спецприемов. Таланты покажу в бою. Давайте посмотрим, получится с этой снарягой за одну попытку их вынести или нет. И надеюсь, за третий круг уж выпадет Люкен Бух огня. Так, таланты на технику метка смерти, потому что тут бруталки нет снаряги. На призрак и на заряд силы. Так, ставлю блок. Он пробил. Попробуем его провязать. Так, у него 600 тысяч жизней. А вот урона не так много. Попробуем вынести. Два раза вот эта вот песчаная буря на Кабале сработала и на Джейд.
Так, пробой щита. Не успеваю. Секунда. Вот криты не вылетели. То есть ему буквально чуть-чуть. В принципе, можем его вынести за одну попытку, скорее всего. Если бы у Кабала криты вылетели, или смертельный урон. Буквально там 5 секунд не хватило. И это выпадает на 8-й слияние лунный свет. Великолепно. В итоге зеленое снаряжение получится прокачать до выхода фаталки. Ну, по крайней мере, до 8-9 слияний. Ну а так будем проходить дальше. Вот. Все-таки снаряга очень хорошо помогает. На этом все. С вами был Трайл. Всем большое спасибо, кто меня смотрел, за поддержку, за лайк, за комментарий. И всем пока.